Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова, і це щоденний аналіз подій з полковником Збройних Сил України Романом Світаном, Романом Григоровичу. Я рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім здоров'я навзаєм Давайте нашу розмову. Звичайно, розпочнемо із новини про те, що від цього сьогодні посольства Сполучених Штатів Америки так та ще ряду країн за, -за, за зачинилися, так і. Все через очікування великої масованої атаки з боку Російської Федерації. Крім того, відомо що Російська Федерація збільшила кількість 195 на авіабазах біля України до 29 одиниць. Так Роман Григорович, скажіть, будь ласка, до чого власне готуватися українцям? Ну діло в тому, що закрились деякі посольства тільки для того, що отримали по інформацію о готові какой-нибудь пад очередній підготовці. готовящаяся очередная подготовка. Ну, сколько у нас этих атак было и сколько их еще будет. Дело в том, что когда проходит информация по разведке, то есть каждый день на стол любому руководителю государства ложится аналитическая записка от разведок раз внешней разведки, внутренней, если у нас, так это служба внешней разведки, КУР, СБУ, и каждый свою папочку ложит для того чтобы посмотреть, и а дальше происходит определенный протокол действий, так называемый. Эта информация естественно попадает заинтересованным лицам, там принимают решение в каких-то действиях. Закрыли, но ну, однозначно может быть атака, да, может. Почему увеличилась ну, некоторая процент, веро, вернее, вероятность увеличилась? Почему? Потому что россияне сильно возбудились. Ну, все правильно, то есть с этой точки зрения очень грамотные, правильные действия ограничили, обезопасили. Причем все зависит еще от возможностей некоторых. То есть у некоторых посольств, не все же посольства закрываются, у некоторых посольств есть, допустим, хороший бункер, который может вместить всех, которые в данный момент есть в посольстве людей, и тогда ничего никто не закрывает, но он дальше работает, пошла атака, все спустились, переждали, вышли, начали работать, а там, где нет бункера, который способен вместить всех желаю, ну, всех посетителей, естественно, не просто будут закрываться. Здесь вот много очень много таких технических нюансов, которые ну, если их читать, то можно просчитать о том, что сейчас на, на данный момент ну, рядовая подготовка, по большому счету, к рядовой, с другой стороны уже, с, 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 тяжелой стороны, так сказать, к рядовой атаке России. Ну, будет, а, конечно, будет. Будет атака какая-то. Через какое время, вопрос, когда она будет. Сейчас, сегодня, завтра или там, через неделю. Ну, мне надо быть готовым постоянно. У нас мы готовились к атаке с конца сентября. Почему? Потому что 26 августа была массированная атака российская. Примерно месяц ее еще готовить такую большую. где к концу сентября у россиян она уже была готова с некоторыми корректировками. Ну, дотянули до ноября месяца, какая-то вож под хвост залетела. Ну, бывает такое. Это ж Путин как проснется. Дедушка уже восьмой десяток лет. В этом смысле его можно понять с какой стороны с какой стороны кровати ему ногу спускать. То есть, и здесь э, нам действовать как? Как при рядовой, уже можно так сказать, при рядовой массированной а Как только будет информация о взлете тушек, то понятно, что через несколько часов могут зайти крылатые ракеты. А если взлетают МИГ-31, через несколько десятков минут могут зайти те же кинжалы. А что нового я сейчас сказал? Ну, так и мы уже третий год в таком режиме живем. Если будет, допустим, информация о том, что пошла баллистика, тут минуты. Минуты, куда она может дойти, опять же, по дальности. За 500 километров она не залетит. Ну, грубо, правом берегу, в центре Украины, и дальше здесь можно без проблем, в принципе, выполнять задачи свои. То есть здесь уже для нас ничего нового так сказать, ну уж точно не произойдет. А россияне, понятно, что они сейчас и им сейчас под зад коленом этими атакамцами зарядили, мы сейчас не знаем, что с этим делать. Надо как-то перебить информационный поток, потому идет негативный информационный поток по российскому военно-политическому руководству. То есть они везде обделались, пропустили атакамцы по 67-му грау, ГРАУ, сегодня по 13-му складу пришли беспилотники завтра пойдут в том шеду Калпы, то есть накат идет на российскую глубину. это ж глубины уже 600-700 километров, а для них это довольно-таки, это уже чувствительно, по крайней мере, им надо этот негатив чем-то перебить, могут организовать какую-то атаку, рассказать о том, что потушили их всех, отправили в каменный век, ну сколько мы раз это Роман Григорьевич, а чи Российская Федерация возможности для полного блэкаута, так, Украина по Киеву, особенно Киево-Киевской области? Ну, исходя из тех средств поражения, которые они использовали и могут использовать, ну нет, на данный момент нет, потому что работают атомные станции, ядерные реакторы практически все запущены то есть снабжение, ну, выработка электроэнергии идет, перебить могут на определенное время, ну, на несколько часов, может, полтора-два дня, перебить линии электропередач, фидера вырубать, ну, их быстро восстанавливают. Даже, даже трансформаторы, те, которые разбивают у нас за год, ну, по крайней мере, по, по рассказам наших правителей, там, закупились что-то, какие-то трансформаторы, то есть быстро его можно поставить за несколько дней. По большому счету, вот такого мощного блокаута просто уже не получится вроде У мережах почали обговорювати це на просторах телеграм-каналів знову ж таки хочеться почути вашу фахову відповідь так на ось ці повідомлення про те, що Російська Федерація може готувати удар по Україні стратегічною ракетою РС 26 шість руб'єш і готується начебто, запуск з Капустіна, це Астрахан в експериментальному варіанті дальність цієї. Ракети до 6 тисяч кілометрів, маса бойової частини за відкритими джерелами понад тонна і м, говорять, що якщо ці дані правдиві, то її тоді маса еквівалентна трьом Іскандерам М. От Роман Григоровича. Ну раніше Російська Федерація не застосовувала таку зброю. Як Ви вважаєте? Ну тобто, чи вона поперше має таку зброю і чи може то її використати? Рубеж, Ярс, Яр, Тополь, Воевода, Сармат. Ну, я могу десяток этих ракет рассказывать, которые есть у россиян, и которые мы, они могли бы, допустим, как-то повредить Украине. Но у них есть ракеты, это все же дело в дальности. Но смысл использовать, допустим, ракету с дальностью в 16 тысяч километров, если вы можете ракетой в 500 километров дальности нанести такой же самый удар. Ракета ж вопрос в самой ракете. Ну, допустим, берем ту же сатану. 200 тонн ракета. 200 тонн. Но ну, она летит, лететь может 11-16 тысяч километров. Это наша ракета украинская, которую мы с вами производили. Сейчас на ее базе там воевода у россиян стоит. Вот они пытаются сармат запустить, никак у них не получается. Ну так эти все две практически используется на то, чтобы ракету доставить за 16 тысяч километров не ракету, а боевую часть. А по концу, в конце концов а потом прилетает примерно такая же, ну в сатаны там конечно большая до 9 тонн э, боевая часть. Ну а реально э, боевая часть прилетает такая же, как, как и у «Искандера», те же полтон. То есть смысл использовать эти все э, ракеты с большими долями, для того, чтобы в конце концов такой выхлоп был который можно, в принципе, ну пусть даже с десятком Искандеров, вывели пять пусковых установок, там по две ракеты Искандер, и они нанесут такой же удар, как одной ракетой тяжелой, типа того же Ярса или Тополя, или того же Рубежа. Ну, нет целесообразности, военной целесообразности в этом деле. Потому что с точки зрения военной, если мы это проговорим, возможно, она есть однозначно любой ракеты, какой хоть с подводной лодки У них ракеты есть, которые могут запускать. А какой КПД? Чтобы боевую часть 500 килограмм принести в какую-то одну точку, так для этого есть другие ракеты. Вот эти все ракеты по дальностям поражения, они уже все россиянами использовали. Основные это Искандеры это баллистические ракеты. Основные это х 101 500 Х-555, Х-55 плюс калибры. Вот эти основные ракеты, которыми россияне пользуются. По большому счету, э, больше, это просто дальше стрелять. Ну, давайте, вернее, как вот, с Капустинного Яра, да, выкатят они этот э, рубеж, чтобы по, по крутой траектории ушел сначала э, в космос э, НЛО попугал, а потом вернулся обратно, примерно под себя сходил, называть. Ну, вот примерно так это вы тут до Капустиного Яра несколько сотен километров. А рубеж может идти по дальности, но это уже уровень Тополя, то есть уровень десятки. То есть смысла нет никакого. А вот это с военной точки зрения. А вот с политической вот здесь может. Имеется в виду в каком смысле? Для того, чтобы успокоить, не то что успокоить россиян, а все-таки под зад коленом же получили атака. Причем так смачно, оно что-то ляснуло. Естественно, им сейчас надо этот под подзадник, как-то замазать какие-то штанцы, приодеть, прикрыть голую задницу. Вот они могут, но ну, это политический э, механизм, но в таком случае они могут уже воеводу э, забабахать. Ну то есть, а, опять же, выхлоп какой ну прилетит сюда, ну пусть 10 скандеров так они и так могли бы этих 10 эскандеров отправить. Ну, вот примерно так. Потому с точки зрения подготовки так надо всегда быть готовым. Ну, то есть мы и так уже третий год под постоянными ударами прекрасно знаем. Уже даже по некоторым косвенным, допустим, показателям уже понятно, какая будет атака. Где-то кто-то взлетел, за несколько часов уже знаешь примерно, сколько могут, может быть ракет, куда они могут пойти, когда подключится там тот, а тот. Ну, есть э, определенные действия у ракетчиков, у летчиков, на которые формульные практически, их никто практически не нарушает. И можно, в принципе, спрогнозировать некоторые моменты. Надо быть постоянно к этому готовым. Ну, а э, так называемые, давайте мы их э, в кавычках возьмем, просторы телеграм-каналов, а, да, ну это ж такое дело, туда же вливать можно что угодно. Ну давайте мы сейчас в этот простор вольем допустим, готовность нашу применить ядерное оружие, которое у нас осталось с 1994 -го года. А кто сказал, что мы бы все отдали? Ну вот кто об этом сказал? То есть только сколько посчитали, сколько взяли, сколько там его было, кто об этом А потому тоже же такое дело, как, как зальешь, что и получишь. Ну вот давайте вот расскажем, что если пойдет Ярск, то пойдут десяток ядерных боеголовок на Кремль. И вот пусть после этого просторы телеграм-канала это, вернее, этого телеграм-каналов эту мысль переваривает. Вот примерно так это сбрасывается. Это так называется. Информационная психологическая спецоперация по давлению, по подготовке к массовой атаке, по использованию баллистических межконтинентальных ракет. Подводная лодка всплывет в степях Украины. Курс восстановится, помните, которая утонула у Путина лет 20 назад. Вот где-то в районе Сейма, может быть, всплывет еще Курск. Ну, много можно напридумывать вещей. Вопрос в том, что готовность. Мы должны быть постоянно готовы на обеспечить безопасность свою и своих близких и рядом стоящих людей. Вот здесь надо быть, ну, здесь ничего нечего сказать сверх того, что мы уже, к чему мы уже и так готовы. Роман Григорович, сьогодні обговорювали так цю тему з різними експертами під час ефірів. От один із них озвучив таку свою думку. Він каже про те, що Російська Федерація не виключено, може спробувати здійснити замах на Володимира Зеленського як відповідь на те, що Україна отримала всі ось ці е, дозволи, так і таким чином, якби ліквідувати керівництво держави, і, і мета би аби так держава поринула у хаос. От е, виключаєте такий сценарій чи ні? Uh, все діло в цілісабра. Ну, то есть, э, дело в том, что у нас парламентская президентская республика. Если э, завтра утром Зеленский выйдет э, на улицу, пойдет на работу, забудет, забудет, как дышать, и умрет, вы думаете, что там изменится? Как воевало государство, так и будет воевать. А неважно, э, вот не станет его, неважно. У нас э, другая система управления. Э, у нас нет одного человека, на котором завязано все. И не должно этого быть. То есть, у нас, э, причем, э, именно это горизонтальность отношений между военными, она как раз нас уже не один раз спасала и удержала. И, кстати, тоже путинское вторжение как раз не вертикаль управления удержала, а именно горизонтальность связи. Я потом как-то уже после победы нашей, как мы с вами эфир проведем, я расскажу реальные вещи, которые происходили и как удержали российское вторжение. Народ удержал, Армия удержала россиян, и партизаны удержали, которые за полдня как минимум давали информацию. Что выходим, разворачиваемся, ждите на 4 утра. Ну, примерно так это все будет. Естественно, шла подготовка, горизонтальная, то есть на горизонтальных связях шла подготовка к такого рода удара. Но без команды сверху информация уже была о том, что будет бить 4 там, 4 часа утра 24 февраля. Знали тут все. Летчики пошли спать вечером, когда я своим пацанам звонил. Я говорил, что зашла инфа в 4 утра. Ждите, так они все, все спать пошли, потому что сказали подыматься в 3. Ну, то есть знали все и все. И вот это все это горизонтальное управление. Это не вертикально, а горизонтальное. И вот эта горизонталь не даст возможности при любом сносе управления, не даст возможности разрушить Украину. Россияне об этом уже знают. они же как раз не понимают, что наша казацкая горизонталь, так называемая, не да... Казакам не, не, нужен в этом смысле гений. То есть удержимся и так, и без них, и без всех. Поэтому, зная это, естественно, россияне этого делать просто не будут. Да попугать, конечно, могут попугать. Потому что сейчас же пугают пугалки разные включают там. Про ярсты, там, про рубежи, про массовые атаки, ну и так далее. А реально, реально, у нас парламентская, президентская республика. Если уже так смотреть по-серьезному, то по большому счету у нас у премьер-министра должно быть намного больше власти, чем у президента. Президент это довольно-таки ограниченная власть, и если с его властной функции, то есть тех механизмов, на которые он должен влиять, он как минимум на половину механизмов влиять не должен управлять. Это просто за счет канцелярских жуликов, которые пытаются... Это, это же не только сейчас, это все 30 лет, больше 30 лет существования государства Украины как отдельного государства. это, это, это канцелярская тема, всегда была проблемой. То есть всякие медведчуки, это что вот та же самая картина. Они пытались залезть везде, везде управлять, везде просунуться э, вроде как. А реально нами управлять в Кабмин. А в Кабмине тоже та же картина. Премьер-министр это же не принимает решения. Он руководит процессом, примерно как и глава Верховной Рады. Руководит Радой, которая принимает или не принимает большинство голосов. Он просто в стоит. Вот. И та же самая картина у нас а может быть. Потому я не думаю, что это там реальная какая-то подготовка к уничтожению или опасности какая-то для наших верхов, для наших военно-политических руководителей. Роман Григорович Пісков сьогодні заявив, що Путін готовий до будь-яких контактів та перемовин, але варіант будь-якої заморозки конфлікту нам не підійде. Москві важливо досягти всіх своїх цілей. Це його цитата. Паралельно видання Bloomberg пише про те, що Трамп вже найближчим часом проведе перемовини із Путіним. Чи можна вже говорити, що це якби є констатацією фактів, що коли прийде Трамп? До перемовини обов'язково будуть і всі ці речі, які ми наразі спостерігаємо для України, зокрема зняття з цих дозволів, це скажімо так є от підготовкою до всього цього. Ну опять же, если чуть на шаг назад вернуться і вот так як уничтожение нашого военно політичного руководства не приведе краху государства и управля... управляемости там армії і российской російської агресії, же самое любые Переговоры, договоры, разговоры где-то там за, за пределами Украины, э, в отрыве от реалий э, от украинского народа, украинской армии. Они могут разговаривать ну, ну, хоть миллионами часов, сколько угодно, ну и что с того. Ну поговорили они в 2014 году, продали там Крым с Донбассом, ну, и сильно он их забрал. Та контролирует, пока мы ему даем это дело или как пока мир ему дает это делать. А никто, что Крыма и Донбасса не отказывался, не отказывался, не считая э, этих э, джигитов в 22 году, умер на Сарахайне. Но опять же, э, ничего ж не произошло, даже уже все подписали и приехали в Киев, и мы объяснили, что с ними будет, если они еще раз туда поедут. И все это и бабка пошептала никто ничего никому не отдал. Ну, в этом смысле, вот, мы будем освобождать. Та же самая картина, чтобы они где-то не разговаривали. Ну, то есть они могут проговаривать, переговариваться, Песковы, Трампы и кто угодно, но нет технической возможности заморозить, во-первых, боевые действия, их просто нет. Вы думаете, если американцы сейчас все прекратят, завтра Америку накроет цунами, и все, забыли мы за Америку. Вы думаете, что остановятся боевые действия? Нет, конечно. Другая будет линия фронта однозначно. отойдем на более лучшие рубежи для удержания противника. Но боевых действий не, не то есть снижение боевых действий точно нет. Никто отказывался технически невозможно вытащить в нашей Конституции, допустим, Крым, Донбасс, передать россиянам, потому что они к себе их записали. В конституцию. Но это их проблема. То есть, а технически невозможно, это 200 СРА, это референдум, это целый процесс законодательный. А просто невозможно, потому что полетят же не только гранаты, там и, и дроны, что только они полетят. Некому будет принимать такого рода решение. Потому что смысла абсолютно нет никакого им переговариваться даже на эту тему. Они где-то ходят, что-то там топчат, но без нас. Никто этого не решит, а мы точно на это не согласимся, потому что земля э, крымская, земля донбасская, это украинская земля, которая принадлежит даже не нам, она принадлежит нашим потомкам, нашим детям, внукам, нерожденным еще и так далее, там, там, и сотни лет вперед. Как мы можем ее кому-то отдать? Не отдадим, конечно. А то, что россияне прописали в свою конституцию, Путин просунул наши пять областей в правовое поле российской конституции, это просто поставило под ударством Россию. И именно это ее приговорило. Вытащить они со своей конституции наши пять областей не могут. Механизма нет. Как у нас нет их отдать, так и у россиян нет этого механизма их оттуда вытащить и нам обратно вернуть. Значит, остается одна единственный э, механизм, это развал Российской империи как государства, как как это было при Советском Союзе. Развалился Советский Союз, э, нет правового поля в э, Конституции Советского Союза. Та же самая картина и Потому у нас одна из основных, вернее, единственная, так сказать, э, задача, чтобы вернуть наши территории, развал Российской империи. От этого надо и плясать. А Трамп может поговорить, опять же, Трамп. Насколько пришел Трамп? Максимум на 4 года. Это максимум на 4 года. А тут еще большой вопрос, ему же дожить надо и прожить. Там же э, иранцы с китайцами ножи точат. Вот еще, ему еще стать э, еще дожить надо до инаугурации. Это тоже большая проблема для э, системы секретности, вернее, секретной службы Трампа. То есть э, есть эти моменты, связанные с временными определенными рамками. Потому смысла никакого нет... Э, Брати внимание як как действия какое то о яких зараз починають вбрасывать інформаційний поток, всякі таблоїди іноді просто проплачені тим же, же піском. Роман Григорович, але ж мається на увазі, ну формально і юридично так Україна не відмовляється звичайно так, від своїх територій. Ну, тобто, ці... але, але ж ну, але все одно ж говорять про те, що може бути так зупинка вогню, і от формально ми не відмовляємося, але все все, все все. все, все... что за Мы не, не отказываемся от наших территорий. Мы не можем этого Я еще раз повторюсь, есть вещи технически невозможные. Ну, на, на Марс может быть, маски полетит, но на Юпитер точно нет. А там слишком большое, большое притяжение, он туда не выйдет. Естественно, не пойдет. Есть технические моменты, которые не дают возможности выполнить такого рода действия. Потому нет смысла о нем даже говорить. А второе, та же самая картина, связанная с заморозкой боевых действий. Полторы тысячи километров горячего фронта. Невозможно их заморозить. Порошенко пытался заморозить 400 километров э, Донецкого фронта в течение нескольких лет, там, или года 4-5, все пытался заморозить, но не получилось. Зеленский пришел, ну буквально с первых дней сразу там э, э, такое давление было на остановку боевых действий, на какие-то разводки чего-то хотели развести, какую-то там э, зону придумать. Да ничего этого не получится. Когда две армии сцепились, э, их развести может только либо третья армия, которая ну, намного сильнее обоих, э, доп... но это ей придется вступить в боевые, э, либо э, уничтожение армии агрессора. Почему? Потому что время, вы посмотрите на все практически войны, э, они заканчиваются уничтожением армии агрессора дело времени, э, не, не более того. Будет уничтожена российская армия, которая захватила наши территории. Вопрос времени, вопросов. Будет уничтожена армия Сахала, которая сейчас захватила э, те же арабские земли, то есть земли Палестины. Она когда-то будет уничтожена, потому что это чужие земли. Рассказывать сказку о том, что 3000 лет назад э, из куста там им рассказали идите по, по курсу туда на землю обетованную. Ну это сказки кому-то рассказывают. То же самое картина россияне тут рассказывают. Мы тут тысячу лет назад ходили, рядом постояли. И вот здесь, здесь, у вас, и здесь еще было написано полторы тысячи лет назад. Ну вот это эти сказки, которые в конце концов приводят к тому, что войны заканчиваются только восстановлением территории. Ну, большинство, по крайней мере, так. А у нас в третьем тысячелетии это точно так это будет. Никто на другие механизмы просто не пойдет а поговорить с э, Путиным, допустим, неважно о чем-то. Да кто угодно сейчас может, почему. Потому что э, Путин же, когда начинает что-то говорить, он же что-то предлагает. То есть он снесся называется, это их с лендом. А снесся он будет сейчас раздавать все, что угодно. Э, кемскую волость, э, дешевую нефть, э, газ, э, что угодно для того, чтобы остановить боевые действия. А этого просто невозможно сделать. В единственном случае могут остановиться боевые действия, если россияне очень быстро убегут из России. И то большой вопрос, потому что мы уже на российской территории. Мы уже контролируем часть российской территории. И пока не создадим определенную зону безопасности, километров 30 минимум, потому что Харьков, чтобы обезопасить от ударов, так там километров 80 надо, да, Белгорода, да, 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 да. То да, есть да. И это даже не остановит. Потому воевать еще ну, минимум года три. Развал России это еще лет семь э, 7-8. Меньше просто не получится. Роман Григорович, традиционно требует запитания для вас подготовилась. Скажите, пожалуйста, после снятия обмежень на использование атакамсов и шторм шедов, Таурысы могут стать наступными? Ну, однозначно. Но я не думаю, что это будет при Шольте. Mm -hmm. То есть Шольц уже четко обозначил свое видение. Я думаю, после того, как его его попросят пойти по тому же курсу, по которому пошла Меркель на его место там несколько начинают историю, что заканчивая Мерцем, вот они могут принять это решение. При Шольце вряд ли. Хотя вот тоже Байден, ну мы в принципе это говорили, что после выборов Байден может как-то правильно себя повести потому что закончились практически все договоренности до выборов, так называемого. Вот мы сейчас это все видим. Идет снятие некоторых ограничений. Может быть и Шольц, но я практически в это не вижу, что Шольц пойдет на передачу того. А чи Байден до инаугурации Трампа может теперь, вот после снятия этих обмежен, запросить Украину до НАТО? Есть вероятность этого есть однозначно, но Байден сам не запрашивает. Тут вот где проблема он может конечно использовать свое там оставшееся на два месяца влияние но опять на кого на это все должны все страны должны принять решение мы уже слышим Эрдоган четко заявил он против ну то есть за по поводу Орбана здесь вообще ни у кого никаких вопросов не должно возникать Орбан и ФИЦО. пока мы им качаем нефть российскую они будут точно против вступления нас в НАТО потому что так хочет Путин, который сидит на ценнике этой нефти. И тут уже вот как минимум три страны натовские, которые будут против приглашения. Поэтому, я думаю, здесь дело не в байке. Он же тоже... Даже если бы он хотел уже завтра это сделать, он же, естественно, проводит некоторые консультации и видит, что его позиция... Вот он может свою позицию как-то показать. Это да, при уходе так немножко себе почистить карму. Но выполнить действия по приглашению без согласия Орбана, Фицо и Эрдогана, ну, это невозможно. А я не вижу пока механизмов, кто их может... Вот Трамп может их, в принципе, давануть. Пошел впереди, у него 4 года Управления. А Байден наверное, уже же. Томагавк может стать аргументом тиску на Путина и Трампа. Ну однозначно, Но ну, только э, это надо. Томагавк Трампа себе он же не летает, то есть надо пусковые установки. Я уже говорил об этом. Оптимальный вариант предложить тому же Трампу расположить расположить у нас пусковые установки МК-41 снять их, но ну, они не надо их снимать. имеется в виду это пусковая установка э, ракет СМ, 3 в основном, но они и тамагавки могут запускать, в том числе корабельная пусковая установка, она располагается на земле, вот румыны ее себя расположили, сейчас поляки запустили такую пусковую установку, она в основном для того, чтобы сбивать российские, иранские, китайские баллистические ракеты, которые могут угрожать Европе или Америке. Э, то есть, чем ближе к точке пуска, тем лучше. Так вот, эта установка может запускать, в том числе и тамагавки, По-другому мы тамагавки просто не запускаем у нас не носителей нет, кораблей, естественно, нет. То есть, ну, вот так вот расположить туда. Одна пусковая установка 64 томогавка может запустить. Потому если будет, допустим, до пару установок расположить, то уже больше сотни томагавков, пуск один по, России, но это довольно-таки серьезное давление. Половину они собьют, это все-таки крылатая, это звуковая ракета, в принципе, неплохая цель, но половина пройдет и фурор вызовет так это, это 100 дальность у него вот 1600 до 2400 километров то есть до урала достаточно если это будет там. это давление это даже я бы так сказал это э, механизм такого превентивного э, удара который не даст возможность путину использовать те же яхты или те же рубежи. Просто он понимает, что после того, как пойдет с Капустиного Яра один рубеж то туда больше сотни тамагавков рванут или допустим на Москву или на Урал в зависимости от или указания и там уже ничего не останется потому э, механизм такого сдерживания я бы так сказал на уровне сдерживания есть Романе Григоровичу, щиро дякую за всі ваші надзвичайно цікаві відповіді. Дякую за детальний аналіз подій за те, що ви щоденно приділяєте свій час нашим глядачам та ділитесь своїми знаннями і порадами. І також хочу подякувати нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу. Залишайтеся такими ж активними. Це надзвичайно важливо для нашої роботи. Поширюйте, будь ласка, це відео. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі вже завтра в ефірі. Роман Григорович, буду вас чекати. Дякую.